Многие считают, что в мире не осталось красоты, не осталось волшебства. Ну соберись, мы должны придумать, как вытащить тебя из предновогодней депрессии. Тогда как объяснить, что люди по-прежнему собираются в этот вечер? Новый год, брат, надо что-то замутить, чтобы загадать желание на следующий год. Вот список того, что я обещала себе сделать за год. Закончишь к полуночи, получишь вот это. 4 билета на вечеринку? Да не вопрос. Это новогоднее платье? Да так, доделываю потихоньку. Надень его сегодня. Новый год — худший праздник. Никто уже не может бухать, а только бычить. Старые друзья. В том году я встретил девушку, она потрясающая. Новые истории. У меня только что воды отошли. Чё, все? Старые ошибки. Шикарно выглядишь. Столько лет я готовилась дать эту пощечину, а удовлетворения никакого. Уже лучше. Умничка. Новые ощущения. Это самый важный вечер в моей карьере. Если я провалюсь... Не провалишься. Отсчет начинается. Поехали! Этой зимой. Ну, что скажешь? Кого-то ждет очень счастливый Новый год. Обещание номер два – испытать восторг. Вы в восторге? Есть. И кого же ты поцелуешь в полночь? Ты идешь по жизни и вдруг понимаешь, что встретил ту самую. Как это называется? Безумие? Интуиция. И сопротивляться ей нельзя. Вот в чем смысл празднования Нового года. Сейчас же Новый год! Че, правда? Тут больше знаменитостей, чем в наркоклинике. И я схожу с ума. Старый Новый год. Новый год в Нью-Йорке — это песня. Скажи старому году прощай.